Всем привет, с вами Клодия. Сегодня я покажу, что можно сделать с стойкой для брони. Что, погнали? Первое, что нам для этого понадобится, это, конечно же, стойка для брони. А я заметил то, что я не поставил на паузу. Окей. Стойка для брони. И вы, наверное, думаете, как это сделано? Читер. Ну, для этого нам понадобится стойка для брони и факел. Ну и тут любая местность. Давайте сделаем вот так. Закладываем. Теперь нам нужно сделать вот так и вот сюда одну. Нет. Точнее, два вот сюда. И берем мы еще снега. Ставим максимум 4, да? Сейчас проверим. Я просто забыл, как это. Нет, еще больше, вроде бы 5 нужно. Вот столько. Да. Даже еще больше, да? Да, тут еще даже больше нужно. Ну, получается 6 или 7. Ну, вот так. Теперь берем еще и вот сюда блоки. Теперь по всем краям нужно расставить эти стойки для брони. Все, потом можно убрать. Ну, вы подумайте, это же, тут же, как бы видно, что это стойка для брони, а тут не видно. Как это сделано? Ну, это очень просто. На это вы, наверное, уже не очень, а догадались, как даже. Берете просто поршень вот сюда. Это мы можем уже убрать. Сюда. Еще ставим. Ой, не то. Вот сюда и еще один. Все, это убираем, и у нас появляется вот это. Ставим еще факел. Вот так. И у нас получается вот так. Ну, вы поняли. И сделаем сейчас мы даже, чтобы вокруг было. Вот так можно. И вот тут. Вот так. Ну да ладно. Погнали, как сделать компьютер. Для этого вот нам компьютер наш. Это типа Pac-Man, мышка, клавиатура и динамики. Динамики у меня не очень получились. Можно сделать по-другому, я не знаю как. Можно? Давайте подумаем. Давайте обсидиан тогда возьмем. Давайте убираем и обсидиан. Да, обсидиан лучше будет. Ну вот. Как это я сделал? Вы тоже, наверное, думаете. Просто берете стойку для брони и еще койф. И опять же все это застраиваем. Сейчас я второй компьютер тогда сделаю. Вот так. Потом вот сюда вот и вот сюда. Для этого нам тоже понадобится снег. Сейчас возьму я снег. Так, уже. Нужно 2 раза нажать. Вот так. Ставим опять стойку для брони. Сюда койф. Сюда любое, но я тут поставил то, что больше подходит для компьютера, но лучше бы я сделал не деревянный, а какой-нибудь каменный. Потом нужно взять, теперь все то же самое, та же процедура. Берем это. Опять выше, вот сюда и сюда. Вот так. Да. Опять у меня вылазит. Не могу я. Вот. Ставим сюда одну. Сюда. Еще одну. Сюда. И все, у нас появляется вот это. Теперь мы можем взять кожаный шлем и... Ладно. И рамку. Сейчас я ее возьму и что-нибудь туда поставить. Но я сделаю вот так. И у вас получится такой нормальный компьютер. Вот так. И у вас получится компьютер, как я и говорил.
И погнали к следующей постройке. А следующая постройка у нас будет в доме. Вот она. Ну, вы не видите, но вот она тут. И вот так. Опять же, стойка для брони. Но тут все очень даже просто. Вы даже заметили то, что я тут сломал. Нужно опять таймсет, а я же перезапустил майн. Ну и что нам для этого понадобится? Вы, наверное, уже догадались. То же самое, что и... Ну, вы поняли. Вот так просто. Ай, ладно. Тут я не буду, просто на улице сейчас. Вот так, так, так. Со всех сторон нужно. Вот так. Это мы опять убираем. Вот сюда. Вот сюда. И вот так у вас получится. Потом можно любую голову, можно даже не только голову. Но я взял череп. И можно вот так поставить. И у вас как бы получится такой страшный большой. И можно их даже двое перед домом поставить так. И когда другие зайдут, подумают, что это такое и как это сделано. Но они даже не поймут то, что это стойка для брони. Ну, скорее всего, поймут, но я просто говорю. Потому что это как бы столб такой, круглый уже. И еще вот тут-то поставлены. И вот тут тоже. Там, где держится голова. Ну, надеюсь, вам понравился этот... Так. Надеюсь, вам понравился этот видеоролик. И надеюсь, я вам помог с чем-то, с постройками. Может, даже на Build Battle вы используете его. Ну, для природы там. Если тебе понравилось это видео, друг, поставь поставь лайк, что-то я уже запутался. Поставь лайк, да. И подписывайся на канал. Подписывайся на канал. Наконец-то. И делись с этим видео с друзьями. Опять я запутался. С вами был Клодиус. В общем-то, всем удачи, всем пока.